Так, для начала нужно выкрутить этот датчик. Вот он. Также потом нужно открутить два болта, и один есть сзади, чтобы можно было снять вот эту защиту металлическую. Также подергиваем, там тоже отдергивается. Итак, открутил эти три вот этих болта, отщелкнул здесь. Вот у нас уже. Сейчас я сниму. Тут есть еще одна защелка. Я сейчас тоже сниму второй рукой, потому что неудобно, чтобы можно было подлезть. Вот. Вот нам нужно подлезть вот сюда. Да, ну ничего. Глаза боятся, руки делают. Продолжаем. Так, где-то здесь должно быть крепление турбины. Пока. Прошло уже 2 дня. Я вчера, когда откручивал здесь болты, выяснил, что походу это отсюда идет дым и прокладка плохая. Ну да, и когда я ее выкрутил и убрал, то уже перестало сочиться дым и свист перестал идти. Поэтому сегодня вот заказал новую. Это уже старая прокладка, кстати, она полностью стертая. Вот эти канты полностью уже видно, отсюда дым шел. Вот такой вид она имеет ужасный. Поэтому сейчас буду прочищать вот это все паз и буду ее устанавливать заново. Место вокруг 240-й. Сначала одну сторону прочистил, теперь вторую. От нагара, от загрязнений, чтобы прокладка хорошо легла. Как-то так. Итак, друзья, выхлопная система так и не получилось отремонтировать, свист все равно присутствует, поэтому я сейчас буду откручивать все датчики, эту защиту буду откручивать и промазывать соединение вот этим герметиком. У нас до 700 градусов, фирма Sonax. Так что сейчас я буду наносить. Надо прочитать, сколько времени нужно для того, чтобы оно застыло. Буду пробовать заводить. Но вообще она какая-то жидкая, странная, конечно. Это ерунда. Ну, посмотрим. Ключом на сколько? На 22 у нас был. Здесь откручиваем датчик. И, кстати, в прошлый раз защиту я снял. Вот эту железную. И сейчас я посмотрю, есть ли какой-то нагар или какой-то дым или еще что-то. Так, в общем, подсоединил крышку. И сейчас посмотрим. Так, ну свежего нагара нет, это старый. Может, я тут плохо прочистил, конечно, но как будто чуть-чуть есть. Сейчас я хочу полностью замазать вокруг. Мне кажется, возможно, не плотно прилегает, и тогда будем посмотреть, будет ли какой-то эффект. Посмотрим, как эта паста работает, конечно, что-то как-то жидкая сильно. Не знаю, как она, что она даст, конечно. Но паста очень жидкая.
Так, даем ей прогреться около 3 минут. Посмотрим. О, уже горячо.